Приветствую вас на канале Гаражный Бездельник. Год назад я опубликовал ролик о ремонте бокового повреждения шины. Вот он. Кто не видел, посмотрите, потому что речь пойдет о нем. Ссылка будет сейчас в верхнем правом углу и в описании ролика. Видео за год набрало 2 миллиона просмотров. Очень много вопросов возникло у зрителей и обвинений в моей рукожопости. Попробуем разобрать, обсудить. Вместе почитаем бумажный учебник Росвик. Большое количество комментов о безопасности. Люди в эмоциях утверждают, что такой ремонт смертельно опасен. Неоднократно пытался изучать статистику причин ДТП и пришел к выводу, что подавляющее большинство причин – это нарушение правил дорожного движения. Тут и несоблюдение всего и вся, и состояние дорожного полотна, и неуважение к участникам, и невнимательность, усталость, состояние здоровья. И, конечно, лидер – это алкашка и другие вещества. И почти нигде даже не берут во внимание процент аварий по неисправности транспортного средства. Но справедливости ради все-таки скажу, что по разным оценкам, странам, годам этот процент варьируется от 0,3 до 5%. А теперь и эту цифру разобьем на составляющие. Подавляющее большинство, пойдем по нисходящей, это прежде всего неисправность тормозной системы, в том числе и АБС войдет в эту статистику. Дальше идет неисправность рулевого управления, неисправность кузовных и крепежных элементов при перевозке грузов, неисправность световых приборов в условиях плохой видимости. И уж в конце этого списка шины. О процентах тут говорить неуместно, потому что изначально была большая вилка от 0,3 до 5%. И даже если в статистике причина ДТП это шины, то и она делится на несколько. Это несоответствие сезонности шин дорожному покрытию, езда по льду на летних или сильно изношенных, срыв борта шины с диска вследствие низкого давления в колесе и агрессивного захода в поворот. А уж потом внезапное разрушение шины. И даже это еще разделим на 3 пункта. Исключим из этого попадание в ямы или посторонние предметы на дороге. Разрыв неремонтированной шины. Сам встречался с таким, разбирал колесо, человек хотел отправить на экспертизу взорвавшуюся шину с пробегом около 100 километров. Результатов не знаю, но, по-видимому, заводской брак. Но аварии не случилось. Разрыв сильно уставшего колеса. Работая в шиномонтаже, насмотрелся такого много. Из колеса стальные нити торчат во все стороны. Стало кривое, машину трясет как каштанку. Они еще и пассажиров возят на таких колесах. И не поддаются на уговоры выбросить его. Ну и в заключении предположим разрыв ремонта. Но я могу только предположить. За 18 лет работы ни разу лично не видел таких взорванных шин. Неоднократно видел отслоение пластыря и, как следствие, потеря герметичности или вздутие шишки, но не взрыв, не резкое падение давления. Я не смог найти в интернете ни одного случая ДТП, а тем более со смертельным исходом, из-за взрыва места ремонта, зафиксированного экспертами. Даже обсуждения этого нигде нет. Так что если найдете описание ДТП из-за разрыва места ремонта шины, подтвержденное экспертами, прошу вас, пришлите ссылку в комментариях. А до тех пор не пишите комментов в стиле «жить насрать». Если бы это было опасно, эксперты давно бы весь мир на уши поставили и нагнули бы производителей пластырей, чтобы не было их в свободной продаже, а только в сертифицированным организациям. А ведь их производят и применяют в мире миллионами в год. Только я их покупаю примерно 100 в год. Среди 2000 комментов к этому видео очень много реальных историй об эксплуатации колес с подобным ремонтом. И нигде нет упоминаний о внезапном разрушении шины, и тем более ДТП. Теперь о технологии. Так уж повелось у меня, что верить на слово не привык никому, даже официальным производителям. И критерием качества предпочитаю признавать только практику. Всегда подозреваю официалов в обмане. Может, это паранойя, возможно, но у них очень большой соблазн развести на деньги шиномонтажников и в конечном итоге клиентов.
Например, берут обезжириватель универсальный, 100 рублей за литр, добавляют отдушку, чтобы изменить запах, меняют название на буферный очиститель, разливают в брендованную тару и умножают цену в 10-15 раз. А еще пугаем работников, владельцев и клиентов о недопустимости нарушений их правил технологий. И на страхе это работает отлично. Никто не будет разбираться в этих нюансах, боясь быть обвиненными в нарушениях официальной технологии. Так что все мои отступления от правил продуманы и многократно проверены на практике. После обработки щеткой обязательно чищу обезжиривателем. Остается очень много резиновой крошки. Может быть из-за того, что щетка, а не фреза. Кто интересовался, какой использую клей, вот такой вот. Каталожный номер 761. Читаем бумажный учебник «Росвик», 2008 год. 130-150 градусов для легковых шин от 40 до 60 минут. Всегда проводите предварительное обезжиривание ремонтной поверхности перед началом шероховки. Это позволяет сохранить фрезы чистыми. А у меня не фреза, у меня щетка, и поэтому она не может загадиться абразивом этим, резиной. Поэтому я и не чищу предварительно. И даже про мою прошивку и то написано в учебнике. Часто приходится выслушивать доводы шиноремонтников в пользу прошивания пореза нитками. Некоторые из них действительно уверены в пользе шитья, так как при этом якобы не возникает вздутия на шине после ремонта. Необходимо отметить, что вздутия, как правило, появляются только в случае выполнения ремонта на неприспособленном для этого S-образном вулканизаторе. А у меня как раз S-образный вулканизатор. После зачистки ремонтной поверхности карбидной фрезой рекомендуется дополнительно проводить шероховку специальной текстурной щеткой. Это придает поверхности необходимую степень шероховатости. То есть чем больше шероховатость, тем больше площадь прилипания к адгезии. Вот такая шероховатость у меня после щетки. То есть площадь прилипания к адгезии увеличена. Напомню, что пленочку нужно осмотреть на целостность. Если фрагменты ее оторванные окажутся под пластырем, будет брак. Все тот же вулканизатор S-образный и мешок с песком. Первый раз ставлю на прогрев без сырой резины минут на 10-15. Этим самым я решаю сразу 3 вопроса. Первый. Не нужно ставить шину на прогрев, если она влажная и внутри слоев напиталась влага. Второе. Если клей не досох вдруг случайно где-то, то он потом не нагреется и не превратится в пузырь и брак. И третий момент. При накладывании сырой резины на горячую шину не нужно подогревать сырую резину. Применим термоклей. Опять же самодельный. Это просто сырая резина, растворенная в обезжиривателе. Только не в бензине. Бензин жирный. И на горячей шине он высохнет моментально. Сырая резина от шины нагревается, делается мягкой, податливой. Закладывать ее легко.
Подложим под утюг пленку от пластыря, чтобы сырая резина к утюгу не прилипла. И под края кладем картонки, а то он оставляет очень некрасивые следы на шине. Прошло 40 минут, снимаем, охлаждаем. Пленку снимаю только сейчас, чтобы клеевой слой не прилип к мешку. И обрабатываю герметиком слоя. Да-да, все та же растворенная сырая резина. Не забудьте охладить шину. В воде не меньше 30 минут, а лучше побольше. Собрали колесико, и для проверки для зрителей я накачаю его до 6 атмосфер. Шишка полностью отсутствует, никакого утолщения нет. Много вопросов возникло по балансировке такого колеса. Ну да, груза побольше, конечно. Надо уравновесить пластырь, но не критично. Можно провести оптимизацию диска и шины. Станка с такой функцией у меня нет. Покажу, как это делаю я. Нас интересует наружная сторона. Показала, что напротив пластыря нужно повесить 60 грамм. Отмечаем мелом вентиль и подписываем 60 грамм. Отжимаем борта и поворачиваем шину на диске на 90 градусов. Ставим метку номер 2. Накачиваем, ставим на баланс. — 55 грамм. Метка номер 2. Подписываем. Снова отжали борта, провернули еще на 90 градусов. Метка номер 3. — 30 грамм. Подписываем мелом. Еще на 90 градусов поворачиваем. 4-я метка. Четвертая метка 45. Итак, есть метка 20. Соседние с ними 55 и 45. Так вот, от метки 20 смещаем немножко в сторону 45 и ставим метку, на которой у нас будет вентиль в итоге.
Ну вот, мы добились 25 грамм вместо 60. И как раз напротив пластыря. Все логично. Монетизация на канале отсутствует, так что кому я помог, можете отблагодарить любой суммой. Информация в описании и в комментарии. Всем спасибо и до новых встреч!